Привет, ребята! Почему на кулинарной трансляции Чингука внезапно появился кто-то, предположительно Тэхён? Этот момент, который должен был стать приятным времяпрепровождением, вместо этого превратился в эмоциональное событие, заставившее армии по всему миру плакать от недоумения. Этот вопрос уже разнесся по бесчисленным форумам, был академически проанализирован корейскими экспертами по попикультуре и вызвал мировые спекуляции, выходящие далеко за рамки обычного взаимодействия участников BTS. Что же на самом деле произошло в тот, казалось бы, простой вечер, тот, который казался незапланированным, но таил в себе подсказки, сюрпризы и настолько глубокие эмоции, что вызвал бурные споры о личности таинственной фигуры, действительно ли это был Тэхён или просто некая Хана, обладающая поразительным внешним сходством. Трансляция началась как обычно. Чингук, расслабленный, невинный, полный энергии и спонтанности, решил выйти в прямой эфир, готовя простое блюдо, которое он назвал «едой для утешения в холодную ночь». Армии, как всегда, наблюдали в огромном количестве, потому что всякий раз, когда появлялся Чингук, миллионы глаз, казалось, автоматически собирались. Но никто не ожидал, что всего через несколько минут весь мир фандома изменится. Мгновение спустя некогда стабильная камера слегка дрогнула, когда раздался звук открывающейся двери. Чингук взглянул, без паники, но, несомненно, удивленный. «Хён!» Пробормотал он тоном, который было трудно интерпретировать. Эта краткая реакция стала отправной точкой для бесчисленных теорий. Вместо того, чтобы объяснить, кто вошел, Чингук опустил голову, слабо улыбнулся и продолжил помешивать соус. Тем временем на краю кадра появилась тень, едва заметная, видна только половина тела, но ее было достаточно, чтобы взорвать социальные сети. Поскольку кадры не были полностью в фокусе, армии начали пытаться опознать фигуру. Слегка взъерошенные черные волосы, высокая осанка, широкие плечи, гибкая походка, черты, которые многие сразу же ассоциировали с Тэхёном. Но мгновение спустя последовал неожиданный поворот. Лицо мужчины было не полностью видно. Когда он приблизился, Чингук спонтанно сказал: «Ты правда пришел?» «Хана, осторожнее, горячо». Это был первый взрывной момент. Имя Хана никогда раньше не звучало. Не было никаких публичных записей о том, что кто-то по имени Хана был близок к Чингуку. Ни одного сотрудника BTS с таким именем. Ни одного визажиста, парикмахера или координатора, связанного с ними исторически. Это вызвало полное замешательство. Это прозвище Тэхёна. Это кто-то, похожий на Тэхёна. Или Чингук скрывает чью-то личность. Эти вопросы начали захлестывать все обсуждения. Лицо фигуры на мгновение появилось, когда он осторожно вошел на кухню. Даже на секунду армии заметили что-то, что заставило их широко раскрыть глаза. Эта линия подбородка, этот разрез глаз, то, как он поглаживал волосы кончиками пальцев, все это казалось знакомым. Трудно было не заметить, насколько он похож на Тэхёна. Но было кое-что другое. Некоторые фанаты считали, что его взгляд выглядел мягче или застенчивее, чем обычная харизма Тэхёна. Между тем, эксперты отмечали, что освещение и камеры телефонов могут искажать визуальные образы, что делает возможной ошибочную идентификацию. Но эта теория ослабла, когда Чингук более глубоким и сдержанным голосом сказал: «Я же сказал, просто заходи. Все в порядке. Они что-то подумают, но это ничего». Казалось, эти слова подразумевали нечто большее, что-то намеком, но еще не готовым к раскрытию. Чингук говорил так, будто пытался удержать секрет, который вот-вот выскользнет. После этого к нему сзади подошла та, кого Чингук называл Ханой, и тихо сказала: «Извини, я не хотела тебя беспокоить». Его голос был мягким, совсем не таким, как у Тэхёна. Аналитики отмечали разницу, но армии не сдавались. Фанаты начали искать новые зацепки. Браслет на левом запястье Ханы выглядел точно так же, как тот, что носил Тэхён на рекламном фото 2 года назад. Хотя цвета и детали немного отличались из-за освещения, узор из маленьких камней выглядел похожим, что породило новые догадки, совпадение или преднамеренный намек. Тем временем, взаимодействие Чингука и Ханы продолжало раскрывать мелкие детали, которые только сильнее затуманивали все.
Чингук несколько раз улыбнулся Хане необычайно нежно, то, что он редко показывал на камеру. Хана же, напротив, выглядела очень осторожной, понимая, что миллионы глаз анализируют каждое ее движение. Пик эмоций наступил, когда Чингук спросил: «Ты уверена, что хочешь остаться?» Они, должно быть, растеряны. Хана слегка кивнула и ответила: «Я просто хочу убедиться, что ты нормально поешь». Это мгновенно повергло ARMY в эмоциональный хаос. Многие признались, что плакали от искренности момента, близости, тепла, нежности, поднимая главный вопрос: кто же такая Хана на самом деле? Некоторые фанаты предположили, что Хана – это внутреннее прозвище Тэхёна, кодовое имя, используемое для сокрытия его личности. Эта теория стала популярной, потому что шаги и мимолетная улыбка персонажа были слишком похожи на голос Тэхёна. Но другие отвергли эту теорию, настояв на том, что голос совсем не похож на голос Тэхёна. Другая группа считала, что Хана – это кто-то другой, возможно, сотрудник, старый друг или кто-то, чье имя намеренно скрывается. Эта теория подкреплялась тем, как естественно Чингук использовал это имя. Но если Хана действительно был кем-то другим, почему он был так похож на Тэхёна? И почему появился в такой щекотливый момент? Самый драматичный момент наступил, когда камера случайно запечатлела отражение Ханы в стеклянном кухонном шкафу. Тень была видна всего полсекунды, ровно столько, чтобы спровоцировать всеобщую истерику. Отражение было похоже на Тэхёна. Настолько похоже, что ARMY кричали, плакали, замирали или думали, не создали ли BTS мягкое раскрытие. Посреди хаоса Чингук внезапно прервал прямую трансляцию раньше обычного. Голосом, звучавшим напряженно, но все же мягко, он сказал: «Прошу прощения у всех. Мне нужно идти. Продолжим в следующий раз». Хана стояла позади него, слегка опустив голову, словно не желая перетягивать на себя внимание, хотя весь мир и так был полностью прикован к нему. Внезапный финал оставил огромную пустоту, словно клиффхенгер в затянутой драме. Зрители часами анализировали отснятый материал кадр за кадром, сравнивая его со старыми фотографиями Тэхёна, увеличивая пиксели, изучая структуру костей, размышляя о цвете кожи под кухонным светом. Главный вопрос продолжал звучать эхом: был ли это действительно Тэхён? Или Хана была совершенно незнакомым человеком? Или они каким-то образом могли быть одним и тем же? Официальных заявлений ни от Чингука, ни от Тэхёна не было. Их молчание лишь усугубляет загадку. Аналитики называют это эскалацией молчания, когда отсутствие ясности усиливает общественное внимание. Каждый час молчания подогревает слухи и разжигает любопытство ARMY. В современной цифровой культуре подобные моменты не просто вирусные события. Они – портреты того, как публичные личности, идентичности восприятия переплетаются в огромные головоломки. Если это был Тэхён, зачем использовать имя Хана? Если нет, то почему такое невероятное сходство и комфорт? И если Хана – это кто-то совершенно другой, зачем появляться в такой ответственный момент? Некоторые аналитики в сфере развлечений даже заявили, что наиболее вероятным объяснением является то, что фигура действительно была Тэхёном, но он использовал имя Хана из соображений безопасности или контрактных обязательств. Многие айдолы используют личные псевдонимы в неформальной обстановке. Но если так, то почему Чингук выглядел нервным? Почему Тэхён появлялся лишь как отражение? По мере того, как теории множились, эмоциональные реакции ARMY сами по себе стали феноменом. Многие фанаты говорили, что плакали не только от таинственности, но и от неожиданной близости. Чингук внезапно превратился в кого-то глубоко заботливого и внимательного. То, как он прикрывал Хану от горячего масла, мягкость его голоса, неподдельное тепло – все это казалось настоящим, человечным и глубоко связанным. Утром Тэхён опубликовал фотографию нежно-оранжевого неба. Подпись гласила: «Сегодня тепло». Когда? Ровно через 17 минут после окончания прямого эфира Чингука. ARMY быстро отметили символическое значение числа 17 в их истории дружбы. Еще больше теорий возникло, когда фанаты заметили, что браслет, который Тэхён носил 2 недели назад, очень похож на тот, что был на запястье Ханы.
С каждой новой подсказкой недоумение только росло. Каждая деталь казалась значимой, но противоречивой. И молчание Чингука, казалось, позволяло тайне свободно разрастаться. То, что должно было стать простым кулинарным эфиром, стало ареной для неожиданной загадки, о самоидентификации, близости, тепле и реальности, гораздо более сложной, чем казалось. Последующее молчание стало громче любых объяснений. Многие армии не спали всю ночь, пересматривая трансляцию, выискивая скрытые детали. Некоторые признались, что испытывали странную смесь тоски и эмоций, словно присутствие фигуры, похожей на Тэхёна, затронуло что-то более глубокое, невысказанную ностальгию, связь, которую они не осознавали до этого момента.